Мы все очень любим спецэффекты в кино. Особенно любим смотреть, как их делают. И сегодня мы вместе с нашим постановщиком Ильей будем запускать бочки. Самые невероятные эксперименты, инновационные открытия, тайны прошлого, загадки природы и пределы человеческих возможностей. Все это «Наука 2.0». Бочки по-настоящему не летают, ты в курсе, да? Ну, ты знаешь, как меня учили, что, в принципе, если достаточно тяги придать, то даже швабра полетит. Ну, согласен. Окей, смотри, бочка для нас, для того, чтобы она полетела, да, это просто тяжелый объект, да? Да. Некий объект. Вот, есть несколько способов, как бы ее запускать, да, то есть самый распространенный, это когда у тебя ставится мортира. Вот видишь, мы здесь, это железный сосуд. Стакан. Стакан, да. Вот, в нее опускается заряд. Вот, после чего, собственно, то наливается горючее, ну, потому что у нас бочки взрываются с огнем. Ну, да. На самом деле не принципиально, что там будет горючее, вода, песок, да, то есть. Вот, в любом случае мы таким образом передаем энергию на бочку. За счет трубы мы эту энергию направляем, да. Вот, собственно, для чего получается? Если мы добавляем туда горючее, соответственно, у нас получается огонь, и она у нас на шапке огня улетает. Вот, собственно, и все. Какая тебе нравится бочка? Ну, давай с этой начнем, что она желтенькая такая, нарядная. Хорошо, подожди, а бочка, то есть она просто ставится? Просто ставится. Или в ней, может быть, какая-нибудь делается... Слушай, ну это один из способов, когда она ставится просто днищем. Вот. А есть еще способ, когда вырезается отверстие. Вот, мы, наверное, тоже попробуем, да? Ты можешь положить ее просто на грунт, некий заряд, чтобы она оттолкнулась от земли. Я понял. Вот. Ну, то есть, чтобы красиво полетело, нам нужно именно направленное движение. Ну, это чаще всего используется. Да. Ну вот смотри, да, то есть у нас, чтобы ты понимал, да, то есть вот такой совсем небольшой, по нашим меркам, заряд пороха. Черный порох. Дымный порох. Да, обычный дымный порох, ничего волшебного нет. Вот, который, собственно, на одном мостке кидается. Вот, еще будет маленькая вспышка, которая будет горючее поджигать. В граммах здесь сколько примерно? Здесь где-то порядка 40 грамм, Ну да. 45. Немножко. Вот, так что так. Заряжаемся? Да. Да, все готово. Вот заодно мы узнаем сейчас глубину этого стакана. Ну-ка, понимай. Да. Вот так вот, да? Да, но у тебя есть рулетка, нет? Ну, будем мерить древнеславянскими величинами 1 локоть. Хорошо, окей. 1 локоть. Так, а там кольцо, что ли, какое-то? Слушай, да, там приварено, собственно, небольшое кольцо, чтобы заряд не всплывал. История такая, что заряд, он весит меньше, чем горючее. И он всплывает на горючее. А нам надо, чтобы он был самым низу, Чтобы он да? был снизу, да, Толкался чтобы он наверх. снизу. Понятно. Вот. Теперь смотри, у нас есть еще вспышка. Такая вспышка, да, Это магний, да? Да, ее задача, собственно, просто поджечь горючее, которое, собственно, у нас есть. Подожди, а сам порох при взрыве? Поджигает, но поджигает, как сказать, внизу, да, то есть снизу. А нам надо, чтобы он поджегся на шапке. И я так понимаю, что на одну линию ты вешаешь и вспышку, и Конечно, заряд. конечно. То есть все это будет одновременно зарабатывать. Какое безопасное расстояние при вот таком спецэффекте мы должны выдержать? Есть такая старая поговорка, что чем дальше отмотаешь провод, тем спокойнее себя чувствуешь. Поэтому, собственно, я бы сказал, что 50 – это хорошо. Вот, собственно, и все. После этого мы с тобой отводим провод у нас к пульту и ставим бочку. Собственно, все. Если мы бочкой в вертолет попадем? Слушай, ну так высоко мы не полетим, но в теории возможно. И он как собака прям над нами крутится. Да? Но я думаю, после первой же бочки, я думаю, он в эту зону даже близко не будет заходить. Ну, посмотрим. Так, ну это у нас радиопульт, правильно? Да. И взрывать мы будем, как всегда, на расстоянии. Ну, конечно, конечно. Мы же себя любим, правильно? Для того, чтобы понять, насколько этот эксперимент безопасен, мы установим нашего почетного испытателя Василия в непосредственной близости от эпицентра. Заливаем мы по обыкновению смесь солярки, а я ничего не поставил, солярки и бензина. Да. Итак, бочка заряжена, установлена, и самое время отсюда уходить подальше. Абсолютно верно. Минимум 50 метров, да? Да. Ну вот мы на безопасном расстоянии, съемочная группа тоже, и мы готовы, чтобы отправить эту бочку. Да. 3, 2, можно я кнопку нажму? Фаер. Ага.
2, 1. Хорошо горит солярочка. Ну да. Бочки вообще на местах остались. Да, смотри, это земля даже после не шелохнулись. апокалипсиса называется. Ну, то есть самое опасное это пламя, да, вот в этой истории? Конечно, Просто конечно, вспышка. конечно. Пойдемте покажу бочку. Это на тему того, что они немножко одноразовые после этого. То есть понятно, да? То есть вот обычно вот так это и выглядит. То есть была бочка на 200 литров, стала бочка на 100 литров. Да. Но мы плавно перемещаемся к следующему эксперименту. На этот раз у нас будет бочка, в которой мы вырезали крышку. И как ты думаешь, это повлияет на полет? Она выше полетит? Она по-другому полетит. По-другому? Да. Ну, надеюсь, так же красиво. Посмотрим. Что вот, ну, вот реально нам это дало то, что здесь Слушай, ну появился она, вот этот вот во-первых, объем. у себя оставит часть горючего внутри бочки, да, то есть, которая сделает как бы более акцентированный шлейф за, собственно, за собой, за бочкой. Вот, но есть опасность отрыва дна, понимаешь, да? То есть, То есть его все-таки может выше. его может вышибить. Итак, мы заряжаем точно такой же заряд, как в первый раз. Рядом точно такая же магниевая вспышка, которая подожжет горючую смесь. И посмотрим, как изменится полет бочки без крышки. Ого! Бочка согласна, говорит, изменится. Ты знаешь, меня сейчас даже нисколько интересует, как полетит бочка, а выживет ли камера, которую мы установили на эту бочку. Ну видишь, как хорошо. Заодно и Если проверим. выживет, у нас будет прекрасный кадр. Да? Такой, знаешь, в стиле «Я Юрий Гагарин». Приготовились! 3, 2, 1. Камера улетела. Ну смотри, не вышло дно. Ну и хорошо. Ну как у нас днище наше? Ну, даже ничего. Слушай, оно уже оказалось крепким. Чуть-чуть его, смотри, Да. выдуло. Да. То есть в первом случае мы узнали, как сделать бочку меньшего объема. Сейчас мы узнали, как сделать бочку большего объема. Слушай, он целый, только грязный. Да. Ну в этот раз, видишь, его все-таки чуть-чуть нагрело. Поплавили его. Ну ничего, надеюсь, на этот раз мы хорошенько ему повредим. А знаешь почему? Потому что не было барьера перед ним. Тогда бочка его защищала. Наша вот здесь вот бочка стояла. А теперь у нас бочки не будет. Да. Итак, сейчас мы взорвем последнюю бочку. И сделаем мы это без помощи мортиры. А установим заряд. Какой мы установим заряд? Вот такую вот шашечку. И прямо на нее сверху кладем бочку. Ставим бочку. Ставим. Ставим бочку. Да. А почему сейчас бочка больше пострадает? Потому что больше заряд? Это, конечно же, заряд Или потому что- несопоставимый с тем, который у нас был до этого. То есть где Сейчас будет действительно громко. Сейчас будет отсутствовать пламя. Понимаешь, да? То есть это будет такой, скажем так, имитирующий боевой взрыв. Все, ставимся. Да, надо, слушай, надо что-то... Слушай, она и так стоит хорошо. Давай ставки сделаем. Какие? Как ты думаешь, какие повреждения получит эта бочка? Слушай, я думаю, что ее дно Окажется вот здесь. вобьет внутрь, да, то есть, вот, при этом она достаточно неплохо прыгнет. То есть она должна все-таки полететь конечно. наверх. Ну, если она не разорвется сама целиком, когда такой тоже иногда происходит, вот, то эффект был такой, что дно внутри, и она летит. Это нам подходит. Ну Я что, думаю, Александр? Я последую их примеру, поэтому нажимать кнопку будешь ты. Окей, договорились.
Ну что, если все готовы, командой? Приготовились! 3, 2, 1. Ну, только небольшая вороночка осталась. Да, она, видишь, почищена у нас, собственно, в целом. Подмели. Да. Ну, я тебе так скажу, этот взрыв был поинтереснее. Бочка, поэтому, собственно, видишь, она как у нас два дна у нас выбила она. Ну что, красиво. Ну, все познается в сравнении. На этот раз мой интерес удовлетворен. Как летают бочки, вы видели сами. И убедительная просьба, вот сами то же самое не повторяйте.